Так, всем привет. Че, продолжаем нашу рубрику «Звезда по скидочкам». Сегодня у нас такая здоровая коробень, которая еле-еле, скажем так, влезает вообще в кадр. Собственно, все понятно. Она и в реальности коробка, и такая здоровая, и, размер оправдан. Кстати говоря, что я могу сказать после того, как в нее взглянул. Короче говоря, американский военно-транспортный самолет Си-130H от звезды в 72 масштабе. На обложке у нас бокс-арт от Жирнова. Прикольный такой. Главным убором индейцев. Данные флаги стран. Типа на какие можно собрать. Тоже у звезды такая, в принципе, новиночка. Ну, как мы видим, да, тут весь такой натовский интернационал, скажем так. Самолет, да, действительно достаточно здоровый. Ну, по сути, такая транспортная рабочая лошадка блока НАТО американская. Соответственно, то есть самолет типа как супер узнаваемый. У него там была... Он и кучу лет выпускается, у него и куча модификаций, и что-то там только нет. Ну, я думаю, там прям долго особо что-то рассказывать нет. На обложке почитаем. Так, что на коробке, значит? У нас боковики стандартные, значит, в том плане, что у нас краски, видим, аж целых 2 листа декалей. Ну, собственно, для авиации это не удивительно, тем более, в принципе, такого здорового наборчика. Так, из, скажем так, немножко отличающегося от стандартного на этом боковике у нас не другие набор звезды и не краткая инфа по моделям, как там, знаете, там размер модели, количество деталей, а здесь у нас даны вот варианты окраски, как ни странно. Собственно, те самые 5 стран, которые мы потом посмотрим. Это все будет, собственно, в инструкции. Так, а вот внезапно, да, как раз, скажем так, ТТХ самой модели у нас почему-то в этот раз на боковиках звезда не дала. Ну да ладно, видимо, что-то у них была какая-то своя задумка на этот счет. Обратной стороны зато все стандартно. Краткая информация. Вот она, да, кстати, информация по ТТХ модели у нас здесь. 314 деталей, то есть, ну, достаточно такое большое количество. Скажем так, 41 сантиметр, то есть здоровая штуковина, что неудивительно. Инфа. Собственно, инфу, не знаю, хоть прочитай прям, да, военно-транспортный самолет, серийное производство очень долгого самолета в истории является в истории. То есть, это самый долго эксплуатируемый самолет. Ну, не эксплуатируемый, а производившийся серийно. НАТО, модификация, самый массовый, 64-й год. Это, то есть, еще разгар холодной войны, самое что ни на есть. 65-го года производства, там 4 двигателя, 2300 машин сделано. Ну, так, то есть вариант собранной модели, ну, скажем так, не то чтобы он как-то выглядел очень интересно. Из приколов видно, что, значит, шасси у нас будет вариант, соответственно, что логично, с выдвинутым. То есть вариант, вот как на коробке, собственно, в положении на ВПП, то есть открытый тут вот боковая дверь, вот это открыта, задняя рампа открыта. Вот видно, и можно будет какой-то даже интерьерчик транспортного отсека у нас собрать. Ну, правда, как-то фотка, конечно, дана достаточно мало детализированная, но потому что это из коробочная сборка. Так, дальше смотреть особо нечего, так, можно залезать в коробку саму. Так, сейчас она у нас откроется. Да, коробка реально огромная. Я сейчас, наверное, надо будет ее убирать из кадра, что ли. Постепенно. Сначала, как говорится, займемся бумажной работой. Так. Тут у нас есть такой листик еще, скажем так, который к набору базовой поставки не относится. Посмотрим его отдельно. Сразу хочу сказать, что это не звездовский лист, поэтому, типа, чтобы никого не вводить в заблуждение. Так, начнем с бумаги. Я тут как бы тоже довольно много. Так, все можно взять в кучу, наверное, потом отложить. Так, уж коробка действительно очень здоровая.
Как обычно с инструкцией. Угу. Так, уберу даже лишнее. Инструкция стандартная звездовская, но в этот раз со скрепочками, то есть все-таки сделана книжкой, видимо, довольно толстая. Собственно, стандартно у нас дана та же самая информация про самолет, что и на модели. Тут у них раскладка идет литников. Их довольно много, то есть можно как-то посчитать. То есть получается, ну, не знаю, пока не помню, будут тут дублирующиеся или нет, но их реально литников всего тут довольно-таки много. Так, и, собственно, идет у нас сборка. Кабина пилотов у нас с интерьером тут идет с минимальным. 4 места, как мы видим. Экипаж. Да, присутствует, собственно, ну, 4 места, но присутствует у нас фигурки экипажа, но из 3 фигур 4-я не занята, я уж не знаю, там кто там должен находиться. Вот, да. Данные фигурки, конечно, видны они будут довольно слабо, несмотря на то, что там веранда остекления такая довольно здоровая, но я не думаю, что прямо они как-то будут очень хорошо видны. Но все же. То есть собирается кабина, собирается стенка, вот эта переборка отделяющая, присоединяется интерьер кабины, там начинают вот иллюминаторы у нас, которые в прозрачном пластике должны. Покраска внутрянки должна сразу идти. Тут у нас что-то у нас тут предлагают отрезать, но для некоторых вариантов окраски, то есть, видимо, для некоторых стран что-то там не нужно. Так, а здесь вообще что-то предлагают удалить. Что-то такое, что я даже сходу-то и не понимаю. 10Б. А, вот эту часть. То есть там вообще предлагают, видимо, какие-то вариации еще предполагаются, что будут, видимо, позже выпущены. В общем, сразу видно, что идут пояснения для разных вариантов, что как делать. Тут же и стекло тут у нас. Тут же вот ниши шасси у нас формируются. С каким-то, в принципе, с какой-то детализацией. Так. Опять что-то мы там режем. Да, часть пола, видимо, или что это? Да, у нас часть, получается, часть пола грузового отсека у нас, точнее, нет, даже не пола, это, наверное, не совсем даже пойму. Вот эта часть отрезается, то есть это нет, это не пол, это потолок, наоборот, грузового отсека, видимо, частично тут меняется в масштабах, что-то там отрезается. Так, ну, конечно, отрезать это всегда как бы не особо, интересно, потому что, ну, такая работа, она требует аккуратности, да и вообще не хочется что-то кромсать в готовом ките, но когда речь идет о том, что, например, один набор выпускается за, скажем так, как сказать-то хоть, за делом на будущий какие-то выпуск различных модификаций, унифицированных там по литникам, то, в принципе, это практически неизбежно, все так делают. Вот. Внезапно шагов кажется вроде не так, чтобы и много, да, то есть на самом деле на каждом из этапов, то есть несмотря на то, что вроде бы литников много, но в принципе на каждом из этапов тут не то, чтобы много деталей приклеивается, то есть они все довольно-таки крупные. Не сказать, что есть прям очень много мелочевки, но она есть, конечно. Так, значит, у нас тут заканчивается это все. Иллюминаторы вклеиваются. Вот у нас соединяется фюзеляж, то есть, собственно, уже эта часть практически идет собранная. Покраска внутрянки, она, конечно, если будем делать с интерьером, с открытой рампой и так далее, то надо все это, конечно, красить сразу же. Еще, собственно, до склейки. Ну и дальше мы переходим, так сказать, к крыльям и прочему. Здоровые достаточно детали. Вот опять же у нас тут идут проколы под что-то. Видимо, тоже варианты различные. Довольно много такого гондолы, мотогондолы, движков собираются. Ну, тут, в принципе, мелочевки становятся побольше, но не то чтобы очень много. Вот они тут. Значит, это что у нас? Топливные баки? Нет, какие топливные баки? Это у нас, собственно,
Это у нас варианты, по-моему, как раз идут, да? 31 и 25, да? Не совсем понимаю. А, нет, там одновременно и движки, и гондолы, да? Там же у него, по-моему, и то есть, да? Точнее, и движки, и по-моему, это подвесные баки, они одновременно идут. Да. Да, вот это все дело потом собирается в единую огромную плоскость, приклеивается сверху. Тут же нос, тут же у нас какая-то забавная... А, вот нам предлагают, кстати, еще положить туда грузик 25 грамм. Ну, собственно, да, по такие вещи лучше не забывать, потому что не положишь грузик или положишь меньше, чем надо, самолет будет иметь тенденцию заваливаться на этом положении, на ВПП, заваливаться на хвост модель. Что нам, конечно же, не нужно. Так, значит, идут где переднее шасси, собственно, вот вариации как раз на, видимо, идут. Кстати, где у нас тут варианты на... Не совсем понимаю, где у нас вариации на модель в полете и на модель я почему-то не увидел, что странно. Дают ли нам вообще для них описание? Ну да ладно. В предыдущем каком-то наборчике как раз, по-моему, не дали. Какой это был? А, да, Blackbird. Так, ну ладно. Собственно, кому это важно, да, идут шасси 2 половинами. Вот тут я вижу, видимо, есть срез. То есть, так понимаю, шасси заготовили, чтобы оно было уже под нагрузкой. Что, конечно, звезда обычно не делает никогда. Ну, такое. Тут это давно прям в пластике, но шасси при этом с 2 половин. Собственно, для тех, кому это важно, и копийность и так далее. Да, 2 половины шасси, конечно, обычно никому не нравится, потому что шов типа будет там выдавать, скажем так, все это дело. Вот опять у нас идут тут какие-то некие стойки шасси, да, там под рампу вот какие-то детали, что-то у нас тут сама рампа собирается, видимо, с тягами, да, тут вот как раз, по-моему, да, идет вот вариант для сборки закрытой и открытой рампы. Тут же у нас и винт уже присутствует, вот эти вот газлифты, скажем так, ну, конечно, не газлифты, гидравлика, короче, этой всей подъема рампы. Тут же присоединяется 4 винта, мелочевка всякая, опять же накидывается накидывается дверь. Вот данный, собственно, варианты, либо закрытая в полете, либо открытая на ВПП. Даются небольшие даже полозья, такие выдвижные, выкидные, для варианта на взлетно-посадочной полосе. Идут для одного варианта какое-то тут у нас дополнение для 5-го. Для 5-й варианта мы еще будем смотреть, какая-то именно сторона. Какие-то дополнительные детали, короче, крепятся. Дополнительная деталь, или 2 даже. Да, это конкретно только для одного какого-то варианта. По сторонам, видимо, какие-то модификации. И вот у нас размещение технических надписей. Тоже, в принципе, довольно-таки нестандартный обычно блок для звезды. У них тут специально есть блок для размещения, схема размещения декалей по технической информации. Потому что этот лист декали, он реально очень огромный. И тут куча вариаций, то есть на каждую страну там свое, так что это, конечно, довольно-таки обширная часть всей сборки. Скажем так, не сборки, а уже после сборочной операции. Так, давайте дальше по бумаге. Что у нас тут? Схема окраски цветная. Тут она здоровая, собственно, дана. А3 получается лист. То есть даны у нас, как я погляжу, тут много всего. То есть варианты на, соответственно, где у нас тут описание, что это? Да, вот военно-морская база США, вот это американская, да, стандартная серая окраска. Вот тут у нас, кстати, идет эта забавная, прикольная декаль с индейцем. Вот это вот, собственно, американская, да, стандартная серая окраска. Вот тут у нас, кстати, идет эта забавная, прикольная декаль с индейцем. Вот это вот, собственно, американская, да, стандартная, прикольная декаль с индейцем.
Вот тут у нас идет варианты на Великобританию с зелено-серым камуфляжем. Тут даны декали, но декали как бы это тоже для всех вариантов на одном. Они их, конечно, по листам не делили. Вот это, собственно, техничка. Этими огромными хреновинами такими. Которые, конечно, еще интересно, как будет накидывать. Ну ладно, а это, собственно, все декали, прочие опознавательные знаки. Вот, соответственно, цветов довольно много, несмотря на то, что, казалось бы, вся модель вроде серая, но цветов тут штук 20 разных используется. Так, ну это, наверное, на все варианты 20, понятно. То есть Оклахома Сити у нас тут. И сзади еще дано у нас 3 варианта, соответственно, на Польшу. На Польшу дан вариант вот здесь. На Южную Корею. Такой забавный камуфляж с их опознавательным знаком. И последний вариант на Японию. Камаки Airbase. Соответственно, с их, ну, польский опознавательный знак, корейский, японский. Достаточно узнаваемый. Вот такой вот лист. Так, перейдем, раз мы с бумаги начали, то тогда, наверное, по декалям сразу пройдемся. Вот это лист с техничкой здоровый, он реально, это А4 лист такой, да, со всякими такими монохромно- какими-то там, собственно, надписями. Ну, тут, соответственно, и всякие мелкие техничка, и мелкие надписи, там, всяческие опознавательные, там, типа US Air Force и так далее. То есть, в основном к штатовскому варианту. Ну, вот, кроме рук, это, по-моему, Royal, да, это королевский. Ну, вот эти вот, конечно, части, которые, если не ошибаюсь, там, либо на фюзеляж, либо на крылья, да, то есть, конечно, очень интересно будет, как такие огромные, блин, по размеру декали как-то перекидывать на модель. Это, конечно, тот еще будет интерес, как, собственно, это накидывать, потому что, ну, как бы, да, такими здоровыми декалями мне лично еще работать не приходилось. Так, это один лист, и, собственно, у нас второй лист декалей, тоже достаточно большой, на нем все веселье, все картинки. Соответственно, у нас тут японские, корейские, польские опознавательные знаки. Еще какой-то мелкий рисунок. Fat Slacks. Что-то такое там. Да, по-моему, это тоже к американскому варианту. Вот это я не знаю к кому, по-моему, но по-моему, не к американцам. Вот это с американского варианта голова индейца. Еще какие-то там рисунки. Панель приборов достаточно здоровая. Вот это королевский опознавательный знак. Polish Air Force. Тут у нас Оклахома Air Guard, Royal Air Force. Ну, короче, все цветное, оно все здесь. Тоже достаточно большая декаль, но, конечно, поменьше. Ну и тут еще раз уж, если плавно перетекать к пластику, то еще присутствует и в том же пакете литник с прозрачными деталями. Значит, у нас здесь стекление кабины пилотов и всякие там иллюминаторы. Ну, в общем, достаточно много прозрачных деталей. Ну, все они, в принципе, нормальные. Достаточно прозрачные, как должны быть. Так, закончили с бумагой фактически. Тогда глянем пластик. Так, с пластиком сразу интересно. Литников много. Они все шуршат. Вот сразу начнем с двух самых больших. Это у нас, собственно, основные части фюзеляжа. Две здоровые штуковины, которые, собственно, они и показывают габариты этой модели по длине. То есть, вот такая действительно полуметровая хреновина у вас будет после сборки. В 72 масштабе. Вот такого вот размера. Это действительно достаточно большая штука. Но оно и не удивительно, это транспортный самолет. Вот у него видно, что внутри есть рельеф под внутряночку какую-то. И так далее. Расшивка тут есть. Ну, помню, когда модель выходила, и не только она, жаловались, что пластик якобы не слишком
гладкие у них, типа, якобы потом после окраски поверхность не очень на настоящий самолет похожа. Но я необычно не столь придирчив, поэтому... Да, есть некоторая такая, ну, скажем, условная шершавость. Не совсем шершавость, но можно ее так назвать. Краска, наверное, будет ложиться лучше, но типа насчет, как оно будет выглядеть, не знаю. Я не то чтобы авиамоделист большой, поэтому посмотрим, когда оно соберется, как оно будет выглядеть. Но это, в принципе, не гражданская авиация. Насколько я помню, в реальности, как эти самолеты, они не выглядят очень глянцевыми в реальной жизни. То есть у них окраска такая все-таки достаточно матовая. Так, движемся дальше. У нас тут сразу... Да, кстати, всего 3 пакета с литниками. Это для звезды прям реально дофига, потому что они обычно в один все умещают. Но тут модель большая и пакетов аж 3. Значит, это у нас идет второй. Тут уже практически мелочевка в основном, скажем так. Все целое, вроде бы не погнутое, но литники нет, видно, немножко изогнуты все равно, даже несмотря на то, что в коробке относительно свободно, то есть тут как бы нету, как в Тайфуне, сжатости этого количества, да, кстати, вот в Тайфуне они, при том, что там количество пластика там, ну, сравнимое, но там они коробочку поменьше дали. Тут тоже, конечно, погнуто, так что это, видимо, уже не транспортировка, это, скорее всего, именно огрехи, это особенность изготовления, наверное. Тут всяческие данные подвесные баки, нос всяческий, причем тут, по-моему, ну, у нас деталь с носом, кстати, практически отвалилась. По-моему, аж 3 варианта разных данных, кстати, наверное, какие-то из них не используются. Тут всякие внутренности кабины пилотов у нас, стойки шасси, кресла пилотов, там переборки всяческие видны. Так, далее у нас идет часть с хвостовым оперением, получается. Кстати, что-то его тут много. Ну да, все правильно. Да, часть с шасси, вот, кстати, которого дано у нас, да, соответственно, все оно дано типа под нагрузку, то есть оно все шасси срезаны снизу. Тоже, кстати, для звезды довольно необычная деталь, потому что в авиа у них моделек я такого еще никогда не видел. Вот эта верхняя часть, фюзеляжа, где крылья крепятся к нему, короче. То есть опять крупные детали. Потом у нас и последний в этом пакете, это у нас еще такие крупно-некрупные детали. Тут много мелочевки, то есть вот тут пол или потолок, по-моему, потолок грузового отсека. Еще всякие там панели. Тут тоже, по-моему, пол, по-моему, грузового отсека. По-моему, рампа тут вот у нас присутствует. Стенки. В основном все, что касается внутренности, так сказать. То есть, в принципе, если делать закрытый вариант в полете, да, то есть, теоретически там иллюминаторы все равно очень мелкие. То есть, львиную часть всего этого убранства вообще можно пропускать. Ну, если вот так вот экономить время, да. Ну, по-хорошему, конечно, интереснее, наверное, все-таки делать вариант с открытой рампой, чтобы все это, так сказать, представлять, как оно работает у нас в логистике НАТО и так далее. В общем, всякая мелочевка, которую тут особо долго рассказывать нечем, потому что зрительно даже не сразу поймешь, к чему и откуда она относится. Да, для этого пакета это все. И посмотрим последний пакет. Вот такой он у нас. Собственно, здесь у нас все по крыльям, я так понимаю. Довольно плотно они ужали, кстати, в него все. Но сразу ты и вытащишь. Тут много всяких литничков, больших, маленьких. Так. Собственно, вот идут плоскости крыла. Тут два, кстати, да, дублирующих литника полностью друг друга зеркально. Ну, не зеркально, в смысле, одинаково.
То есть с расшивкой все вот, ну, не знаю, тут вот, ну, кажется довольно гладким вот здесь, не знаю, есть тут шершавость или нет. Здоровые крылья, то есть, соответственно говоря, с точки зрения размаха крыльев, это все будет вот примерно вот такое вот. Достаточно огромное. Так, и тут еще остаются у нас, да, еще два дублирующих более маленьких литника друг друга. Соответственно, тут, по-моему, это, по-моему, у нас по движкам детали. Что логично, так как двигателя у нас там 2. Ой, нет, 2. Сколько у нас двигателей-то? Я вылетело из головы, сколько у нас двигателей. Все 130-го. 4 двигателя у нас 130-го. Соответственно, такие вот наборчики, да, с деталями. И, значит, еще у нас остается последнее. Литник с мотогондолами под эти самые движки. Соответственно, вот и видно, что их тут 4 штуки по 2,5. Так, ну и что, самое последнее, что остается, это у нас сказать про то, что у нас относится к непосредственно комплектации набора, а попало ко мне во многом случайно, а именно некий доп от желтого магазина. То есть некий лист с декалями, декалью, которая должна, скажем так, символизировать у нас клепку. Клепку, которую на звездовском прототипе ее нет. По-моему, насколько я помню, желтый магазин ее своими силами изготавливал. Ну, как своими силами, в смысле говоря, под свои эгиды. Уж не знаю, кто там реально изготавливал их. То есть это такая рельефная, достаточно здоровый лист А4. Конструкцию к нему, кстати, не приложили. То есть ее придется отдельно где-то искать. Рельеф клепок действительно чувствуется. То есть, видимо, помимо той огромной декали с техничкой, которая была у звезды, теперь, так сказать, нежданно-негаданно, хотя я за эти допы не платил, в коробке у меня еще оказалась возможность еще одну здоровенную декаль. Собственно, это, как сказать, еще и с ней повеселиться немножко. Так что с декалями, короче, тут придется явно работать больше, чем с самим пластиком. Ну, со сборкой я имею в виду. Хотя, кто знает. Ну, интересный такой доп. Уж не знаю, как по факту там что ляжет. Подложка тут, конечно, как-то совсем не выделена. То есть подложка белая, поэтому не очень понятно, где, собственно, у этой декали что. Ну ладно, посмотрим, как она работать будет. Вот такой, собственно, набор. На этом все. Си-130, здоровый кит от звезды. Практически полметра такого самолетного счастья. Ну, взял не то, что потому что очень хотел, прям очень сильно, но потому что там был, в принципе, достаточно нормальная скидка. Как бы звездовский набор, они со временем после релиза дешевеют, я об этом уже говорил. То есть, если хочешь как бы с умом подходить к покупкам, то звездовские модели, конечно, на релизе покупать смысла никакого нет, потому что все равно у вас, как у 99% моделистов, они еще будут годами лежать в шкафу, поэтому то, что вы их, так сказать, на хайпе, на релизе по полному, так сказать, релизному прайсу купите, они потом уже через полгода, год где-то по 50% подешевеют. Ну, это да, мысли вслух. А у нас все, да, у нас все. Будут еще обзоры. Всем пока.